по-чешски читаю. Притча 13 глава, 15 стих. Добрый разум доставляет приятность, путь же беззаконных жесток. Вот, добрый разум доставляет приятность. Вот с этого начнем. Разум добрый, это то же самое, что сказать знание доброе или познание доброе. Добрый разум доставляет приятность. То есть это похоже на то, что мы говорили вчера. Знание и познание. То есть то, что знание, это в общем знание. А познание, это то, что человек уже доставили ему приятно. Это то, что человек уже приобрел, то, что уже его. Но я буду говорить не только о знании сегодня, а о познании. И опознание, которое я буду говорить, это опознание самое главное. И самое главное познание, которое может быть, это познание Бога. Вот, чтобы быть актуальным лидером в 21 веке, актуальным лидером, чтобы быть, надо познать того, кто больше тебя знает. Надо познать того, кто опережает события. Надо познать того, кто знает не только тебя и лучше тебя. Надо познать того, кто знает будущего. Надо познать того, кто знает намного в будущее, который может тебе подсказать то, что ни один другой человек может не знать. То, что я понял для себя, и почему и это один из вещей, который мне помогает. То есть, вот это познание Бога, которое я сейчас говорю, я буду использовать другое слово для него, которое, я думаю, будет лучше для нас. Нужно построить личное отношение с Богом. То есть нужно не только построить личное отношение с Богом, чтобы быть спасенным, чтобы быть искупленным, чтобы мы ходим в церковь, мы верующие, а надо стать другом Бога, лично. Надо стать таким другом Бога, который лично знает Отца, который любимщиком у Бога быть, который может сусукаться, да, с Богом, мы говорим, может с Богом сусукаться, да? Вот это то, что надо. Когда я говорю о личном отношении с Богом, вот надо сусукаться с Ним, надо с Ним в дружбе ходить, надо так познать Его, так с Ним дружить, что вы можете с Ним вести себя то же самое, как человек бы вел себя с мамой родной или с папой. У нас многие плохой опыт с папами, но кто самый близкий человек для вас, самый доверчивый, самый, который теплый, у кого больше у вас самый доверительный отношение, может быть, с другом, или может быть, вот такое отношение должно быть с Богом. Я лично стал верующим, и я понимал, что можно быть с Богом так близко, но я не сразу понял, что можно вообще быть не то, что фамильярным, но неофициальным с Богом, можно так сказать. То есть, что с Богом нужно быть вообще попроще. Потому что когда я покаялся в той церкви, где попроще не получается, почти нельзя. Потому что там все было официально очень. И на самом деле лучше, и то, что я теперь понял, 33 года после того, как я пришел к Богу, это то, что надо попроще с Богом быть. Надо с Ним вот так быть, как... Да, подойдите сюда. Надо с Богом вот так быть. Просто у Бога пазуха, или как мы говорим, за Бога... Да, у Бога за пазухой. Нужно просто вот так с Ним свободно ходить, и так можно, да, и вот так надо с Богом ходить, спокойненько дружить. И не надо гонка. Когда я покаялся, я устраивал себе гонку. И с Богом тоже гонку. Но можно с Ним, оказывается, просто ходить по жизни, как говорят. И в основном, оказывается, вот именно такое отношение часто нам не хватает, и мы ищем это в браке,
w mężach, w żonach, a na samym dole это с ним можно построить такое отношение. Очень доверительное отношение, где ты можешь просто душу в душу говорить. Вот этот момент дружба и доверительное, и простое, и любовное отношение с Богом, который ты можешь открываться, кому ты можешь открыться полностью все время, оно потом приводит к тому, что он тебя ложит на сердце то, что тебе надо знать. Он тебя ложит на сердце руководство. Он тебя ложит на сердце подсказки. Он тебя ложит на сердце направление, чем нужно заниматься, куда нужно двигаться, куда нужно смотреть. Он тебя наставляет сам. Он тебя подсказывает, что считать, что не считать, как нужно вести. Он тебя тоже иногда позволит попадаться в, как там, если я буду ходить в тени, смертной тени, да, или долину, да. Он иногда позволит тебе тоже попадать в долину. Где ты думаешь, долина, это гора здесь, гора здесь, и гора здесь, гора здесь, и никого нету. Всю я попал в яму. И иногда он тоже позволит, чтобы ты попадал в эту яму. И ты будешь думать, что, слушай, я здесь один, а где ты, мой друг, мой Бог, мой Господь, мой царь? Ты меня оставил в этой яме сам. А он есть, когда надо будет. А ему нужно будет время, чтобы ты там побывал на какой-то период. И когда это время истекнет или истечет, когда срок истечет, он опять тут как тут. И появится, и говорит, ты видишь, тебе надо было там быть, чтобы такой урок выучить. 1, 2, 2, 3. Он позволит этому, но это не значит, что его нету. В это время, пока вы не чувствуете его рядом, пока вам кажется, что он исчез, вы продолжаете по вере, потому что как раз в это время нужна вам вера, когда вы не чувствуете его присутствие. Именно в это время вам надо верою также продолжать, его уже нету рядом, его уже нету, вы его не видите, но также верою. Он есть, но я его не вижу, да? Но вы должны видеть, что он есть, и вы должны его продолжать также ходить с ним, также держать его за руку, также ложить голову ему на плечо, также его обнимать, также с ним откровенничать и разговаривать, как будто так, он вот так рядом. То есть будут моменты, когда вы будете чувствовать его присутствие, что он есть, и что он близкий, и что он помогает. А будут моменты, когда наоборот, вы не будете вообще чувствовать ничего. Но вера в этом и заключается. Что когда мы не видим и не чувствуем, мы все равно верою видим и верою чувствуем. Слушайте, у кого-то проблема в Ягодице, в районе, такое впечатление, что вы прошли уколы какие-то в этом районе, но какие-то проблемы там есть. И вы примите ваше исцеление во имя Иисуса Христа. Короче, вот и иногда Бог тоже будет позволять, чтобы вы попадали в ситуации с людьми, потому что нет веры в Бога без веры в людей. Не будет отношения с Богом, если не будет отношения с людьми. Не будет любви к Богу, если нет любви к людям. Поэтому Бог все равно должен вас научить этой любви, пройти этот путь, как любить людей и разные. Поэтому он иногда вас будет тоже бросать вообще как мы говорим, волчий стан. Да? Он вас тоже там, а волки что они делают? Они раздирают. И вас тоже будут раздирать, но он не позволит, чтобы вы вас умертвили. Да? Вас не убьют, но вас поцарапают хорошо. И это жизнь. Но в это же время, когда вот это все происходит, вам надо знать, что а он здесь. Да, царапают меня, но он здесь, а я с ним, с моим любимым Христом, моим любимым Господом, с моим другом. И бьют, и убивают. Я сейчас умру, но я умру с ним. Я умираю с ним. Он говорит, живем ли мы живем им. Умираем ли мы умираем им.
И будут разные ситуации, когда у вас будет даже разочарование в самом себе, когда вы будете сами спотыкаться, когда вы сами будете чувствовать себя несостоятельные или неспособные или что-то такое, то он все равно там. То есть вот это близкое отношение, и это то, что мы говорим познание. Вот познание Отца, познание Бога для лидеров этого. Вот, допустим, Билл Гейтс, да? Он говорит, я атеист. Он говорит, я не понимаю просто религию. Я не понимаю. Он говорит, я не атеист в принципе, но я религию не понимаю. Но каждый месяц я ухожу. И с понедельника до пятницы или до воскресенья, или, может быть, не каждый месяц, может быть, каждый квартал, я не помню, или каждые 2 раза в году. Короче, он говорит, я ухожу, и 7 дней сам, никого нету, ни жены, ни ребенка, ничего, никого. Я должен уйти в лес, и в дом отдельный, и просто общаться с самим собой, говорит. И считать и так далее. То он не знает, что это Бог. То есть люди думают, вот люди некоторые, они говорят, тогда у меня все приходит, все эта энергия приходит, все мысли приходят, чтобы все это делать. Бог общается с ним. Бог есть дух. Но он ощущает, что кто-то там есть, с кем он общается. Кто-то там посылает это все. Кто-то это и есть Бог. Религия может путать людей иногда. Но вот мы с вами религиозные, но мы должны тоже стать высшей религией. А то, что высшая религия, это вот познание Отца. Вот это познание. То есть мы понимаем, что религия помогает нам быть структурировать нашу веру. Религия хорошо в чем? Имеет свое преимущество. Она структурирует, структуру дает, форму дает. Это то же самое, что вода, допустим. Да? Вода течет. Но когда вы приносите банку или трубу, вы структурируете эту воду. И труба его направляет. Или стакан, вот уже все щетка. Есть щетка, структура. Это то, что делает религия. Но суть это жизнь, это, которая течет, энергия, это вот. Но поэтому, но иногда, когда люди религиозные, они довольствуются этими расписаниями религиозными. Ты не ходишь в церковь, ты не посетил служение, ты пропустил, это самое, ты не так смотрел, ты не сказал аллилуйя, ты не сказал слава Богу, ты что-то делал. Вот это религия. Вот должна быть что-то выше этого всего. А то, что должна быть выше, это мое личное отношение с Богом. Если у меня это личное отношение с Богом, ты можешь кричать аллилуйя сколько хочешь. Могу не вообще не сказать слово. Но Он есть у меня. И раз Он у меня есть, кричу ли я, не кричу ли я, Он мой друг. Или, допустим, могу говорить, ты что, пропустил служение? Ты значит неверующий. Ты пропустил служение, так же нельзя. Христиане не пропускают служение. А ты, когда ты имеешь личное отношение с Богом, ты знаешь, Он выше служение. Он выше, пропустил или не пропустил, или хожу, не хожу. Он выше этого. Могу вообще не появляться на служении. Я с ним. А если я буду появляться на служении только с целью, с какой целью? Я иду туда, чтобы быть благословенным другим братьям и сестрам. Или получить благословение через других братьев и сестер. Или чтобы служить Ему. Или чтобы распространять Его благоухание. Но Он выше. Мои отношения с Ним выше этой религии. Да. Вот, у вас должно быть личное отношение, познание Его, и в то, на чем должен быть основной удар, основной ваш удар, вашего ожидания с Богом на земле, должно быть все-таки вот это познание Его. Он со мной, я с Ним. Да, даже если вы в это время в долине, помните долину? Когда никого нету, ничего, но вы в это, осознание Его присутствия и Его близость должна быть реальнее и сильнее, чем той долины. Должна быть сильнее, чем тех волков.
Ani sarapiat wat avei șusul ete și da bona sarapiat. No only Adam zis. I was asoznane, i was prisustvo sa mной вещи этого. Даже будут такие моменты, когда вы будете спотыкаться в жизни. Вы будете делать то, что вы не хотите делать. Вы будете грешить, может быть, иногда. Но иногда, когда люди грешат, осознание греха становится выше, чем осознание Христа, чем осознание Бога. И что это значит? Значит, ты делаешь грех, не грех сам тебя добивает или уничтожает, а то, что ты этот грех себя навязываешь, и говоришь, я загрешил, он тебя топит. Но когда ты говоришь, нет, а Иисус, да, я загрешил, я упал, я что-то делал, но его любовь ко мне и моя любовь к нему выше этого греха, выше, чем знание этого греха. И когда вы больше и ближе к нему, соединены с ним, вы больше озабочены им, и выше, чем этого греха, этого самого, тогда сила греха вас не раздирает, не топит, не уничтожает вас. Он все равно ваш. Он все равно выше этого, он становится выше всего. Вот так надо, чтобы оно было по жизни. Если вам удастся такое выстроить отношения, почему мы ходим в уединение? Не ради уединения само собой, это тоже форма. Это тоже может стать религией. А вот то, что мы там проявляем, уединение, это тоже самое, что я здесь был, а он там делал. Я через уединение становлюсь вот так, разница есть? Уединение – это форма приближения еще ближе. Форма прилепления. Мы постимся. Иногда для нас пост это уже самая святая. Нет, это форма для чего? Чтобы я еще и углубился. Это всего лишь форма. Но форма познания еще его больше. Поэтому мы говорим сегодня о познании. Уединение – форма. Но познание его больше. Это мой шанс. Пост – форма. Еще больше познание, углубление. Я вам потом скажу, к чему это все приводит. То есть молитва, некоторые верующие, это тоже как я сам. И это тоже нужно, как форма. Формы нужны. Вот, допустим, когда я только что покаялся, меня учили, что каждый день надо молиться. И я учил других то же самое. Что каждый день надо молиться и читать Библию каждый день. Но я не заметил, когда я не знаю, как это получилось, что уже для меня это проблема, не дай Бог не помолился сегодня утром. Да, или не дай Бог не читал Библию сегодня. То есть, короче, все с христианства к этому ведет, что я уже стараюсь религиозно, может быть, не религиозно, старательно, чтобы не нарушить это правило. Я должен каждый день молиться, я должен каждый день читать Библию. То есть главное уже форма стала. Даже иногда, когда я так молюсь, вот, я так усплю и дремлю, то есть, но главное форму держать. Или, читать Библию, я ничего не понял, я побежал, чуть-чуть паратакал и побежал. Опять форма. Но я ничего не понял, но я прочитал сегодня Библию. Аллилуйя. То есть, вы понимаете, иногда форма для нас становится выше, чем с Библией. Читать Библию – это всего лишь форма моего углубления и усиления моей близости с Ним. Молиться то ли по утру, то ли по вечерам, то ли днем, вообще это не имеет значения. Это просто молитва или общение. Это мой способ опять получить шанс пообщаться с Ним. То ли это с утра, то ли это сейчас, то ли это. То есть главное это вот Он. Мое познание Его, мое углубление, отношения с Ним. Вот это должно всегда быть приоритет выше всего остального. И поэтому, но Бог потом знает, как нас корректировать и учить. И когда ты уже вот так, может быть, 10 лет тебя получилось, каждый день молиться в 5 часов утра, а потом бакс на 15-м году
Конечно, становится старше, здоровье уже не так. Или, ну, что-то меняется в жизни, условия жизни, начинается, не успевают. Уже думаю, я уже, наверное, теплый. Или я уже, наверное, отступник. Но потому что форму мы хотели быть верны форме, чем даже те, которые так и не поняли суть. Так и думал, что эта форма, это и есть суть. Так и думал, что вот эта молитва с утра или Библия, это и есть суть. Но это только форма. Вот главное – это познание Его. Познание Его. И это все всего лишь форма, которая помогает нам Его познать. И теперь к чему я все это говорю? Все то, что я сказал до сих пор, это подготовка. Но я иду к чему-то. То есть нам нужно познание, самое главное познание, то есть познание Его, для того, чтобы, когда у нас уже такое отношение доверительное и близкое есть, глубокое познание. Он мой приоритет во всем. Я вижу весь мир сквозь него, сквозь его понимание, его зрение, точки зрения, его мировоззрение, его принципы, его ценности. Я вижу и рассуждаю все только с его глазами. Я интерпретирую жизнь его глазами. Хочу видеть, как он видит. Хочу стать такой же, как он. Хочу видеть, понимать жизнь, как он понимает. Когда я начинаю уже рассуждать, как он, когда я становлюсь одним и тем же самым с ним, тогда я попадаю в точку. И какую это точку? Точку вождения его. Сыновей. Потому что всякий водимым Духом Божьим суд сыны Бога. То есть я то был ребенком Бога, но дитя Бога. А теперь становлюсь сыном. А сын – это тот, который уже умеет разбираться глаза Бога, голос Бога, разницу. Что это такое? Вчера был человек, у кого кровотечение, сегодня тоже кровотечение. Господь исцеляет вас, примите это исцеление во имя Иисуса. Короче, и тогда, то есть все это то, что мы строили все это время, то есть личные отношения, углубление, познание Его через молитвы, через пост, в трудностях, в ситуациях, но мы все равно осознание Его держим перед своим лицом выше всего, Его присутствие, Его общение постоянное с Ним, дружбе с Ним. Вот когда мы это все уже держим вот так, как наша суть, наша жизнь, суть нашей жизни, тогда мы приходим до этого момента, когда Он уже ведет нас, всякий водимым Духом Божьим. То есть вы уже получаете сверхъестественные подсказки, уже сверхъестественные знания, сверхъестественное понимание. Вы начинаете понимать ситуации, подсказки начинаете получать. Его дух это начинает нежно направлять вас, не сюда, вот так. А я же не прав, я же покушал, я должен поститься. Но если ты знаешь, что он выше, он же мой друг, он же мой Бог, он же здесь, он выше этого, вы услышите его. Но если для вас религия, вы не будете его слышать, вы думаете, я же не покушал, уже его не слышите, уже религия увела вас в другую сторону. Или наоборот, я же не так сказал, я обиделся, или я расстроился, я же согрешил. Но если вы это живете грехом, тогда вы уже не слышите. Он говорит, а я что тебе подсказал, подойди сюда. Ты уже не слышишь, а я же то, ты живешь своим. Ты не им живешь, поэтому ты не услышал, как он ведет тебя и куда ведет тебя. Или наоборот, проблемы есть. Приступили проблемы с этой стороны, из головы давит. И ты говоришь, проблемы. Он говорит, а я здесь, а ты не забыл. Если утихнет голос проблем эти, оказывается, он рядом. Ты его осознал опять. Да, что мне говорит, вроде бы проблемы давят все равно, но ты вернулся, и он тебе, вот сюда идем. Потому что ты проблемы утихли, ты не послушался, ты не живешь то, что давит.
когда он вещи проблем, его в голос реальные, чем проблемы, это есть семья, драка, непонимание, но его голос и присутствие для тебя вещи и сильнее, чем вот эти все, ну, какие-то, но тогда ты можешь быть водимым им, он тебя, ты будешь слышать. Но когда ты, ой, дочка, ой, сын, ой, он же меня расколется, ой, когда же придет, ой, тогда ты не живешь им, ты живешь этим. Но когда ты сможешь вот так дружить, вот почему все эти ситуации, все ведется к тому, чтобы познать его, познание, дружить. Чтобы потом, когда все эти давления, все эти всякие жизненные ситуации, чтобы все равно это был реальнее, чтобы он был реальнее всего. Вот если, а вы помните, мы говорим о лидере, кто будет актуальным в 21 веке. Если ты стал лидером, к этому времени ты уже должен набрать опыт хождения с ним близкое. Когда ты уже не подвержен ни бурям, ни землетрясениям, и ни ветрам, все то, что вокруг жизни, реально. А ты живешь невидимым, праведный верой жить будет. Ты живешь это им, верою. Ты реальность его присутствия превышает тебя, внутри тебя он выше этого всего. Когда это есть твоя реальность, тогда ты будешь актуальный. Почему? Потому что у всех шубы, у всех давления, они все живут этим, а ты же слышишь его путеводителя, ты же слышишь его отца, твоего друга, твой путеводца в жизни. И он подсказывает. Ты будешь всегда на один шаг впереди всех. На один шаг. Это во всех делах, потому что ты будешь знать, какую книгу читать. Какой Бог, он будет приводить людей на твой путь. Допустим, вчера я вам рассказывал о человеке с Африки, да, который мне рассказал. Но когда ты живешь в этой суете, это просто очередной человек. Привет. Но когда это, он пишет, ты не видишь. Но когда это его присутствие с тобой, он усиливает твое ощущение чувствительности. Но ты ловишь, что это Бог делает. Ну, потому что разные же ходят. Это Бог делает. Бог обращает твое внимание на это прямо сейчас. Но когда ты живешь этими, ты даже не заметишь, что брат, да, был такой, да, он проходил, да, письмо такое было, да. Но когда, как лидер, я сейчас говорю, когда ты как лидер, ты с ним живешь, он обращается, он приводит, а он же приводит. Мы же думаем, что люди просто так случайно проходят на наш путь, или не сталкиваемся в жизни. А на самом деле, многие из них не просто так, Дух Святой приводит. А и среди них мы не можем замечать, потому что шума много внутри и вокруг. А тот брат, допустим, это именно Бог. Тогда ты будешь ощущать, что здравствуйте, брат. Может быть, он даже тебя приветствует, ты даже раньше ты когда-то не слышал, потому что ты занят. Но когда ты водимым духом, да, привет, да, тогда он может тебе рассказать. Тогда ты можешь выслушать его. Но если ты живешь твоими проблемами и так далее, ты пропустил. Вот Игорь переводит сейчас, да, или чем он занимается? Он переводит или он свободен? Вот, допустим, мы с ним сегодня разговаривали по дороге сюда. И он мне прислал одно письмо вчера, отчет о моей работе. И сегодня, это очень большой результат, очень большой показатель, очень большой результат. Вот благодаря одному этому действию мы имели результат, который за год можно было иметь, или за полгода. Это чтобы вы сравнение знали.
то есть результат годичный. Мы можем поработать год и иметь только такой же результат, как мы получили за одно действие. И он спрашивал меня, пастор, как это у вас, что это случилось, откуда, как это у вас это получилось? А я говорю, вы знаете, что такое Facebook? Это же, ну, там очень тяжело знать Бога или слышать Бога. Потому что ты же, ну, ходишь вот так, или как это, листаешь вот так просто. А там и это новость, и это новость, и это новость, это, ну, каждый, ты просто листаешь, вот лента называется, да? А лента же каждую секунду идет лента. Новый что-то показывается. И туда показывается. А их много, постоянно слышу об этом. Но на этот раз у меня просто было такое побуждение. Вот, зацепи это, возьми эту информацию. Брось и сделай что-то с ним. Я же не делаю это физически сам. Я передал моему помощнику. А это всегда так Бог, так работает всегда. Я сейчас скажу, вы поймете, что это всегда как обычно. Я ему передал, я говорю, сделай это, ну, помести это туда. Я смотрю, первый день, я думал, он вечером сделал. Но он же не сделал. Я думал, ну, я пропустил, вечером сделал. Вечером не сделал. Проснулся с утра, нету. 2 дня, 3 дня. Что происходит? Эй, я тебе посылаю информацию, а ты игнорируешь. У меня компьютер поломался. Видите, всегда такое, когда я часто это замечаю, когда Дух Святой же тебе, как он говорит, он не навязчиво. Это прямо ты можешь прямо пройти мимо. Прямо можно, ну, не замечать, можно даже проигнорировать. То есть, вот, допустим, я чувствую, надо позвонить этому человеку. А в это время помощник говорит, пастор, вам звонят, это самое, кто-то просит, кто там есть, вы там, не написали. То есть, Дух Святой просто один раз надо позвонить. А в это время, эй, пастор, вы там есть? Уже пришли к вам, все, работа, а вам надо идти туда. В это время вот надо позвонить, это, которое было, уже забивается, уже, вроде бы еще помню еще секунду назад, но уже туда надо пройти, это приехал, не записался, но просто появился, все, надо успеть, уже было плохо, а за это надо молиться. Уже надо позвонить, это, еще где-то вспомнил, ну, когда-нибудь сделаю уже, когда-нибудь сделаю. Но это здесь срочно, это здесь, понимаете, да? А Дух Святой он так. Он не тот, который говорит, вот это позвонить, это надо позвонить, это надо. Это не Дух Святой. Вот тот, кто кричит, и тот, кто добивает своего, тот, кто добивает, тот, кто, ну, вот так. Это либо плоть, либо разум. Это в основном плоть, желание, разум или обстоятельства. Вот они так работают. Ну, через давку. А Дух Святой, вот, надо позвонить это. Ты можешь ее пропустить. Ты даже не четко, даже не так ясно. Ну, как будто... Вот этот голос, который вам надо, к чему надо прислушиваться лучше и больше. Это как раз он, Дух Святой. А тот, который говорит, и то, там, туда, сюда, чаще всего, это то, что поглощает, и вам некогда. Короче, и я часто это слышу. Или наоборот, вы уже поняли, надо позвонить, но как раз помеха маленькая. Потом другой помеха. Да, я сейчас иду звонить, а вам сейчас звонят. Ой, хорошо, давай. Помеха. Вроде бы я хочу, но помеха. Поэтому, когда я сказал этому моему помощнику, уже сделал, я думал, буду помехой.
А я-то не знал тоже, какой результат будет. Я думал, я не уверен до конца. Это Дух Святой сказал, или я... Но я просто знал, что по традиции надо верить в эту традицию. Что вот то, что идет тихим голосом, вот так. Я не знал, какой результат будет. Я даже не знал, какой результат будет. Я просто привычку, чтобы я просто выработал. Мне даже все равно, сработает, не сработает. Просто привычка. Вот когда что-то нежно так идет, надо обратить внимание. Когда тяжело идет, надо обратить внимание. Когда не гладко, значит, что-то Бог хочет мне. Именно на это надо обратить внимание. Когда помехи начали появляться, значит, надо обратить внимание на это. То есть я понял, что люди, которые могут ходить с Богом, это люди, которые обращают внимание на мелочи. Дух Святой именно через мелочи, как мелочь на так действует. Тонко, вот тонкости, вот не мелочи, тонкости. Тонкость, вот лучшее слово. Вот кто может обратить внимание на тонкость, ловить тонкости. И тот поломал это самое. Я говорю, он говорит, компьютер не работает. Я говорю, все, я тебе дам деньги. У меня даже не было денег. Не из-за этого только, потому что я другие тоже даю работу. Но я не знаю, какой из них выстрелит. Я просто даю, я говорю, хорошо, мы купили ему компьютер и сделал он. Другие были темы, которые он еще до сих пор не сделал. Я тоже не знал, что-то выйдет, будет, что-то не будет. Другие есть, которые делал, ничего не вышло. То иногда даже там, может быть, даже Бог тоже говорил за другие. И никак не вышло, чтобы Бог не стал традицией, то он не будет предсказуемым для тебя. Он не станет автоматом, кнопкой. Я так сделал, и так всегда получается. Не. Он будет он будет по-новому каждый раз вести тебя. Короче, если вы лидер, чтобы быть актуальным в 21 веке, лидером, значит, если ты хочешь быть таким великим лидером, если у тебя есть такая дружба, такое отношение с Отцом, с Богом, с Иисусом, и ты научишься вот так ловить эти подсказки, ты еще при этом добавил вчерашние темы к этому, ты приобретаешь новые знания и так. Это не надо Духа Святого, чтобы ты приобрел новые знания. То я сейчас говорю о знании, вчера было знание. Если нет знаний, бесполезно познание. Вы знаете почему? Потому что Дух Святой вам будет подсказывать некоторые вещи делать, которые вы не знаете, вы даже не слышали. Потому что должно быть, Бог будет ограничен вашим знанием. Не потому что Он ограничен, но потому что Он вам скажет, вы не поймете. Допустим, я сейчас вам скажу, принеси мне уги. Уги принеси. Хорошо, давайте, я всем вам говорю, уги, принесите мне уги. Хорошо. Да. То вы произнесите ги. Оги. Не. Ги. Кто может это писать? Оги. Все могут писать. То есть вы что-то знаете, даже если, о чем я говорю, даже если Бог вам что-то будет говорить, если у вас нет знания вообще, в общем. Потому что я вам сейчас говорю на языке Yoruba, который вы не знаете. У вас этот язык, нет у вас познания, не в знании. Из-за того, что вы не знаете этот язык, даже если я буду вам говорить 1000 слов, на этом языке вы все равно не поймете. Знание позволит вам быть подготовлены к Божьему руководству и инструкции. Если знание есть, тогда вы поймете, что Он вообще пытается вам сказать. Если нет этого знания, Он может говорить каждую секунду, вы ничего не поймете. Даже не сегодня устали, вы думаете, короче.
Поэтому знание сначала, если вы хотите стать актуальным лидером, знание в общем надо, учиться тому, надо уйти на эти курсы, все, как мы вчера говорили. И тогда Бог вам говорит, помнишь, ты прошел эту школу? Примени это знание сейчас. Помнишь, ты, тут проповедь вам говорит, помни, ты читал, иди бери эту книгу заново, пройди. То есть, то, с чем ты знаком, только этим Бог может тебе подсказать. Но если ты пустой там, Он не может помочь. То есть, поэтому, чтобы быть актуальным в 21 веке, надо иметь знания в общем, надо искать знания. Это само собой. Дух Святой вам не придет давать то, что вы должны были сами приобрести знания. Раз вы уже приобрели такое знание, а в чем тогда нужен Дух Святой? Много же знаний есть, много подсказок есть. А Дух Святой в том, чтобы подсказать тонкости, какие грани, какие движения, какие направления, куда шагать, куда не шагать, что брать, что не брать. Это то же самое, что вы приходите к себе в не гардероб, а библиотеки, домашние библиотеки, да, или шкаф это Книжный шкаф. Книжный шкаф, да, и вы не знаете, где какой информации. Но благодаря тому, что вы когда-то читали, Бог, знание, Бог, Дух Святой, память может вам подсказать, что вот это сюда, здесь проверь. И ты тогда можешь проверять, вот так Дух Святой будет вести. Так Бог работает. И когда у вас есть такой подсказатель, или как там? Подсказчик. Когда у вас такой подсказчик, вот как быть актуальным в 21 веке. Вы имеете такое же знание, как все, вы приобретаете такую же мудрость, как все, вы считаете как много, как все, вы стремитесь к тому, чтобы познать как можно больше и больше, как все, но еще у вас есть. Тот, кто знает, в какой из этих книг в вашем шкафу книжном, надо взглянуть. А он не скажет вам ухо, Бог не говорит через ухо. Вы знаете почему? Потому что он дух. А ухо сотворено для физического общения. Поэтому Бог вам не скажет через ухо. Если кто-то вам скажет, что я слышал, Бог мне сказал, как вы слышали. Только в редких случаях такое может быть. Обычно он вам так не говорит. Так что не надо искать Бога, чтобы он что-то вам сказал в ухо. Он не говорит в физическое ухо. Он дух. А дух внутри. Он не говорит, вот как мы говорим. Рот, чтобы говорить, такое понятие, как говорить, это удел человека, не удел Бога. Бог не говорит вот так. Поэтому, когда Библия говорит, что Бог сказал, Бог это самое, это все духом, а не ловя как сигнал. И это все идет через познание. Он будет вести вас вот так, он будет подсказывать вот так. Вот это, об этом я хотел, чтобы мы сегодня говорили, что познание, вчера мы говорили, а знание важно, но познание Отца, познание Бога дает великолепное, невероятное преимущество над другими ситуациями, во всех ситуациях, чтобы всегда быть актуальным и всегда быть первым. Вот суть то, что я хотел сказать. Спасибо вам большое. Если у кого прокомментировать это все, что-то понятно, что-то дошло, что-то непонятно, или что-то интересно вам, или вопросы, или просто комментарии. Спасибо большое. Очень тоже актуальная проповедь, пастор. Слава Богу.
То есть то, что я поняла, это чтобы Бог использовал нас, и чтобы мы были актуальными в 21 веке, очень важно иметь объем личности. Потому что много христиан и много людей, и всем Бог говорит, Дух Святой говорит. Но если нет определенных знаний в какой-то сфере, потому что мир, он очень быстро развивается во всех сферах, и информация идет потоками с очень большой скоростью. И те результаты, которые мы можем принести для Бога, зависят от того, насколько мы будем понимать и знать, как влиять в этом мире. То есть Дух Святой Он нам всегда подсказывает. Но если знания не будет, то есть мы будем Бога иметь, мы будем иметь жизнь вечную, мы будем ходить в церковь, но реального результата для Бога мы можем не принести. Потому что мы можем старыми методами, как кто-то видел сон, что мы в куртках там 90-х годов, когда мы ходим просто евангелизируем, а уже на самом деле действительно все люди в интернете, действительно новая информация, новое развитие, новое всего. И чтобы чтобы мы могли повлиять и сделать работу Божью, очень важно, чтобы мы приобретали знания в большом количестве в разных сферах, которые Бог нас призывает. Кого-то быть врачом, кого-то, пастором, тоже надо быть актуальным, в интернет-пространство, много-много знаний. Если мы будем это иметь, то мы будем слышать от Духа Святого подсказки, и мы просто можем их извлекать, эти знания. И как пастор говорил, что за один день он получил результат за полгода, когда просто обычные люди столько работают, чтобы полгода иметь результат, допустим, 24 часа в сутки, то если обладать определенными знаниями и иметь подсказку от Духа Святого, мы можем это иметь за одни сутки или за один день. Поэтому то, что я понял. Да, но вы больше говорили о знании, а все-таки знание – это не основное, что я сегодня говорил. Это было вчера. Это, конечно, основа. Знание – это основа всего. Но сегодня я чуть о другом сказал. Поэтому скажите больше об этом. О познании и о хождении с Богом вы говорили. Да. Хождение с Богом. Очень важно знать Бога лично. То есть иногда тоже мы приобретаем как бы форму. Мы ходим в церковь, и мы привыкли, что есть какие-то обряды. И мы не знаем Бога лично. Мы как бы думаем, что познание Бога – это, допустим, молиться или поститься, определенная форма. Но очень важно действительно Его познать, ходить с Ним, ходить в уединение, чтобы приблизиться. И если мы каждый день, 24 часа в сутки, мы будем ходить с Ним как за руку, Он будет нашим другом, Дух Святой Иисус, то, конечно, мы будем быстрее, Бог нас может больше использовать, намного больше, потому что Бог будет нашим другом, и Он будет обращать наше внимание на много возможностей. Если мы просто, религиозные люди, да, мы не будем видеть возможности, не будем видеть людей, не будем видеть вообще, что Бог делает. Но если ходить и быть водимым Духом Святым, и Он наш друг, то Бог будет обращать внимание на какие-то вещи, которые другие люди они не будут видеть. И в этом есть познание Бога плюс умножение на знания, которые мы приобретаем, мы можем достигать больших результатов для Бога.